принадлежат ей. Мы уезжаем на Волгу, я никогда нигде не бываю одна. Я никуда не хожу. Если я дома, так я дома, так я мама. Как бы мне не было трудно, я готовлю, я убираю, у меня нет борщ, у меня большой дом. Но мы поддерживаем с Женей целенаправленно. Мы с ней обожаем вместе готовить. Мне очень это нравится. Я понимаю, что я решила ее матери, и Господь решил ее папу. И слава Богу, в нашей жизни есть Ольга Владимировна, человек, который каждый день с ней, с которой я созваниваюсь, мы обсуждаем какие-то вещи, и Оля мне говорит, мне бы хотелось, чтобы вы обсудили вот эту тему с Симой. Мне она не доверяет, но она не снова. То есть мне эта женщина, дай Бог ей здоровья, бесконечно помогает. Бесконечно. Слушай, а может быть что-то внутри тебя такое есть? С одной стороны, это мотивация заработать денег детям, обеспечить их будущее, а с другой стороны, может быть, ты не очень умеешь жить с семьей, ты не очень знаешь, как это. Я как папа. Папа вообще не умеет общаться с детьми, категорически. А я абсолютно копия отца. Я постараюсь, если вдруг мне надо учить чему-то ребенка, не говорить с ней за жизнь. Сейчас мне уже легче. Сейчас уже легче. Сейчас мы о пацанах говорим. Сейчас мы можем обсудить рукоделие. Сейчас мы можем обсудить готовку.